просто пиковый туз накрывает. Видишь, типа эту академию. Смотри. Вот. А когда пиковый туз накрывает, ты же знаешь, да? Что баллистика mm -hmm. может быть целенаправленно. Накрыл пиковый туз в да То есть может то же самое показывать. Что они будут целиться, допустим, туда, прилетит сюда. Потому что пиковый валет это типа как Шестерка Крестовая, это вот, вот, вот так вот. Ну, такая вот ракета, короче, которая не знает вообще, куда она летит, что блин. А Аэропорт, аэропорт, аэропорт. Кстати, может быть аэропорт. Шестерка пиковая, точно, да. Это дальняя дорога. Может быть, аэропорт. Вот, в аэропорт они, все понятно, все правильно. И касательно того, что ты у меня спросил, прилет. Да, все, аэропорт, спасибо, все правильно. Шестерка mm -hmm. пиковая, дальняя дорога и тузбубновый стратегический объект. Ну, аэропорт. Аэродром аэропорт. И вот Пикового лес с Пиковым накрывает это, эту академию. Вот они будут целиться, значит, по аэродрому, по аэропорту и по академии. по это прилечит куда то в Пиковый адрес. Я в это не верю, честно. Не, все хорошо, десятка накрывает. Когда десятка накрывает, я всегда жду десятку по угу. Все хорошо. Васильков mm. параллельно с Крестовым Тузом. То есть Васильков параллельно с Киевом, сколько это Киевская область, будет обстреливаться тоже. Ну и туз пиковый, соответственно, падает. Вот, смотри, и туз червовый. Они по Василькову цели пока не меняют свои. Вот куда они хотели вот на выходные, куда они Вот оно будет то же самое, но ну, пиковый туз пиковая десятка. Ну такое, ребят, Васильков, конечно. Девятка червовая падает, дома. Да, оно прилетает по домам или что там куда-то, оно какой-то район хотя бы делает. Mm -hmm. Я так понимала, mm -hmm. что близко, это именно центр, потому что туз червова выпало, я спросила про район, вот, центральный mm -hmm. какой-то район, то что в центре находится, понял? Mm -hmm. Ну, там тоже не что-то такое ищут, потому что король пиковый с восьмеркой пиковый, он же просто так не падает. То есть там что-то тоже есть стратегически важное для них. Ты же знаешь, да, когда на город падает король пиковый там с чем-то, то, то что то они там какое-то место локально в одно валят. Покупать все место не бачу, пикового лет падает. Кстати, что я еще хочу сказать: смотрите, вот это пиковый валет шестеркой, да. В э, прошлый раз пиковый валет шестеркой проигрался как орешник. А сейчас я так подумала, почему пиковый валет шестеркой не может проиграться как цир, э, цирком, этот. И почему он не может проиграться как Х22? Вот мы знаем, что десятка пикова это стушек ракеты. Мы знаем, да, что да, это может пикова это баллистика. А почему Пикова лет не может проиграться шестеркой, как Циркон и как Х-22? Объясню, почему может проиграться. Потому что это противокорабельные ракеты, которые летят непонятно куда. То есть пиковый лет оно вот так вот летит, хаотично, да? Пиковый Валет, смотри, либо ничего, либо внезапно, либо ракета, которая просто непонятно куда летит. Поэтому да. я думаю... Я же тоже учу сейчас, да, по игральным картам, потому что мы на войну никогда не гадали. Ну, блин, это новшество. Вообще по игральным да. картам уже начали гадать во время войны. Поэтому для себя делаю открытие, как бы, и, и, вам, да, рассказываю про эти открытия. Я считаю, что Пикова лет шестерка это все-таки циркон от это X22. Соответственно, нам только что карты показали, что по Запорожье может выкатить тоже что -то подобное X22 или Днепр или Запорожье X22 ракета, которая непонятно куда летит. Угу. Циркон тоже может. Циркон они пускают сейчас на Киевскую область, видишь, постоянно. Ну, пока пиковая десятка. Пиковая десятка, когда падает на Украину, смотри, на крестовую даму, разговоры всего лишь. Я не вижу действий, не вижу и Тупиковый mm -hmm. пузырь Ну, пиковая десятка. Но вообще будет окупаться в том году. Россияне. По ну, пока я не вижу. Дай бог, что так оно и было. Пока не падает его Так, и скоро я буду в Турцию весной. Буду половые тоже сшивать губы. Если вам интересно это. Есть такая пластика. лавиапластика называется. Поливай капка, десятка пиковая кроет, причем шестерка пиковая, и долго их будут кошмарить очень. Туда, куда они сейчас и бьют, туда они будут бить. Шестерка пиковая говорит о том, что это будет долго очень, долгая, да мили. дальняя дорога, это долго будет. Семерка пиковая, она, будет еще бить туда. Чтобы не сомневались себе даже. Пиковая дама накрывает. Будут, да. Какого туз у нас падает? То есть баллистика на Николаев? А что у, у вас есть? Да, тайны ромашки или фисток оставлю Сашке. Они все знают. И песню вставляла. Пивничный район Николаева. Что у вас на пивночи Пивничный район. Пивнич. Николаев вот город, Пивнич, что там? Район не пивничный, да? Вот вот пивничный район скорее всего баллистиков, потому что крестовый туз это у нас пивнич, вот и тут туз пиковый падает, накрывает сразу. Ну корабельный вот девятка пиковая падает, но я считаю, что еще область Николаевская. Может быть такое, что пивнич области имеется в виду? Угу. Область на пивнучи, что там? Да. Потому что шестерка пиковая сразу падает, шестерка пиковая это вы знаете, что у нас область. Смотри, это все-таки стратегические объекты больше, но дело в том, что здесь падают и девятки тоже с пиковым вольтом. С пиковым вольтом девятки, я так понимаю, смотри, как, как это проигрывается, шестерка крестовая. А, чем они бьют туда? Полый валет, дело в том, что шестеркой может означать какую-то ракету, как вот это называется, циркон называется, да, понятно куда, противокорабельная, которая ракета. То же самое здесь. Видишь, пиковый валет шестеркой проигрывается так, что может они целятся в одно место, а прилетают в дом, девятки падают все равно. И червовый туз падает. Червовый туз это, это ближе, я так поняла, к центру. Все равно. Х22, да. Или Х22, или циркон. То есть вот. Циркон тоже противокорбельная ракета, кстати. Смотри, сразу ребенок был полвалет. Крестовый валет выпал. Днепро, крестовая масть, кстати, крестовый валет выпал. Крестовая дама выпала. Нет. Я уже говорила. Помните, когда накрывают вот страхи по девятке Днепрова, когда накрывает десятка, то бояться нечего человеку. Днепропетровская область пострадает, я думаю, тоже хорошо так по наступлениям. Хорошо. Днепро – это у нас крестовая масть. Первое, что выпало, это выпала крестовая масть. Соответственно, от Днепро крестовой масти подходит. Сумы подходят к крестовой масти. Да? Харьков – это крестовая масть, но мы Харьков не учитываем сюда. Киев – это крестовая масть. Также мы говорили Схид ну там Донецк и так далее, да, вот это все тоже крестовый туз. Получается, первое очередное – это крестовый туз. Значит, мы делаем какие выводы? Что наступление по Донецкой области, по Луганской, наступление Днепропетровская область, далее у нас по тузу червовому идет Запорожская, потому что туз пиковый, это атомная станция падает и так далее. Это вот так вот. Ну и Сумщина, потому что туз крестовый – это Сумы. Удивительно, знаешь, что падает, конечно? Сейчас скажу, конечно, это. Там падает пиковый король в начале падал, а после пикового короля уже пиковая дама с взаимными хлопотами. Мне просто интересно, кто у нас там при власти, король пиковый такой, что он дает а, возможность это сделать, кто там может быть. Король Пиковый — это статусный человек какой-то, неважно, мент это, СБУшник это, власть, кто-то, не знаю, политика это, кто это может быть королем пиковым, министр какой-то, кто угодно король пиковый, который имеет какие-то договорники и так далее. Ну, король пиковый, опять-таки, видишь, король пиковый выпал, потом дальше семерка выпала, семерка, это у нас встреча может быть, также семерка может быть показывать нам на протяжении какого времени, да, семь недель, образно говоря, вот у нас сейчас заканчивается февраль, и вот начинается как раз весна, вот она, да, Дальше у нас падает пиковая дама. Я вот, видишь, как у меня хорошая память на карте. Пиковая дама. Два вольта выпало, взаимные хлопоты. Да, куча наводчиков. Он здесь падает король Пикова. Это кто-то, кто, кто, свя... кто такой вот. То есть дает доступ до этого всего. Это же не просто. Кто там у нас, кто у нас отвечает за ТЭЦ? Кто главный там? Кто за ГЭС отвечает? Ну, коллаборанты. Причем здесь коллаборанты, понятно, но Пиковый король. То есть какая-то шишка высокопоставленная. Нормально у нас все работают, я смотрю. Супер, молодцы. Круто. Они считают нас сатанистами. Как раз-таки в эти праздники они нас обстреливают часто. Ну, в эти дни, точнее, не праздники, а дни. Mm -hmm. Сейчас, секундочку, да, посмотрим. Где у них цели по Киеву, по обстрелу все-таки. Что их интересует больше всего сейчас? Их интересует ГЭС. Уже. Уже туз червовый падает, это ГЭС. Дальше. Их интересует телевышка. Восьмерка пиковая вот падает, смотри. С восьмеркой рядом. То есть это телевышки и телеканалы, или что типа того, какие-то прилеты могут быть. Все связано с телевидением, со связью, телефоном, интернетом, вот, телефонной связью. В последнее время что-то меня потянуло на Лукьяновское кладбище. Вот, я не была там очень долго уже, на байках чаще катаюсь, ну, постоянно практически. Вот, а возле Лукьяновского кладбища телевышка находится, поэтому я уже понимаю, что у меня уже... Не просто так. Так, что еще? Нет, ну ТЭПС тоже остаются, пока новый тот падает, спадает остается. ТЭПС, смотри, вокзал шестерка пиковая, здесь падает еще король пиковый с пиковым вольтом. Я считаю, все равно, если честно, что будет какой-то прилет возле, либо это СБУ, либо это этот э, разведка и король пиковый, да, то есть падает сразу здесь. Конечно. Падает. Почему разведка? Там король пиковый, ты же знаешь, типа статусный мужчина или какой-то СБУ, это может быть там полицейский, да? Пикова лет. То есть mm -hmm. показывает нам мужчина-невидимка, ну что это может быть? Разведка. То есть они такие СБУ и разведка. Может проигрываться по этой комбинации. Все. И вот смотри, опять Пикового лет падает. Я тебе говорю, сейчас они будут пытаться стрелять вот этими Х-22. То есть это новые ракеты какие-то. Да. Yeah. Ну, как не новые, но те, которые раньше их было в меньшем количестве, нежели сейчас, скажем так, да. И снова по рога Рогу будет какой-то прилет на какую-то детскую площадку, возле какой-то детской площадки. Я думаю, сейчас посмотрим, да, что где-то близко там где уже прилетала, тогда, когда погибли дети. Помнишь, детская площадка была? Mm -hmm. Это вот было относительно недавно, вот. Ну полгода назад или когда. Ну Хмельницкий здесь тоже тупиково, видишь, падает. смотри. то есть Хмельницкий тоже может лететь. То есть тупиково у нас проигрывается либо много ракет, либо большой какой-то удар, либо баллистика. То есть два варианта, да. Да. Но удар, который разрушительный, туспековый всегда приносит какие-то разрушения и жертвы. То есть он просто так не падает никогда. Mm -hmm. вот. Здесь падает какой-то жилой район, спальня, mm -hmm. девятка выпала. Я считаю, что это западная сторона города. Бубновая, бубновая масть падает. Бубновая масть, да. Секундочку, смотри, видишь сразу, как у нас проигрывается АЭС? С тузом пиковым, то есть с восьмеркой пиковым. Они будут туда бить, да? Да, они mm -hmm. будут туда бить. И будут разжевать, да. Ну, пиковая десятка, ну, такое, не знаю, что-то может такое быть, да. Пиковая десятка падает. Что-то может такое mm -hmm. быть. это затопление левого берега. Так, так, так. Ну, получается что? Получается у меня завтра подкаст будет записываться yeah. в Киеве вот король пикова здесь падает подкаст может быть то шестерка пиковая падает то есть это получается либо подкаст то есть ну, завтра подкаст записывается завтра что у нас день среда да до 11 -е. четверг что я делаю в четверг в четверг и в пятницу что я делаю все вспомнить хочу подожди Но это получается тогда либо завтра, либо в пятницу. Ну, пиковый лет падает сейчас. Люди ну, же тут наступление прямо. Пикового лет падает, нет. Так, короче, не обстрелять должны. То есть первое, что там падало сегодня, это червовый туз. Червовый туз – это у нас юг и центр Украины. Но, короче, они обстреливают юг постоянно, Одессу в частности и так далее. Значит, сначала червовый туз проиграется. Mm -hmm. вот, или это центральная Украина. А дальше крестовая мазь. Крестовая мазь, соответственно, на днях. И такие в Днепр, Харьков и так далее. Но я что-то почему-то сегодня у меня такое ощущение было, знаешь, что они Киев обстреливать будут в ближайшие дни. Добро, Донецка у нас либо сейчас будет пиковым тузом падать все-таки, да? Пиковый туз как бы не используется для области но учитывая что там полная жопа то пиковым тузом или крестовой мастью потому что это схит а, ну получается червовый это юг тогда да до туза давай посмотрим ну крестовый выпал видишь крестовый крестовый с девяткой пиковой, и шестеркой пиковой. Крестовая — это Донецкая область, это наступление. Угу. Да, мы говорили, крестовый и червовый. А червовый юг они будут, а червовый туза не будут трогать, юг, наступление по югу будет. Э, смотри, будет какая-то информация в интернете, я сразу говорю, не знаю, когда это будет, пока мы пока... Ну, я пока, я потом позже скажу, да, весна придет, посмотрим. Пока не падает здесь такого, ничего нет. Десятка, когда червовая накрывает, значит, а прилет по ГС будет какой-то. Девятка пиковая, да. Но в прошлый раз и десятка пиковая, ракетный и дроновый. По ГЭС. Дальше мы спрашиваем, теракт на ГЭС будет? Король пиковый. То есть мы понимаем, что это, да, приковая дама падает. Что-то они готовят, что-то там тоже. Они что хотят, будут что-то делать. Приковая дама, карта зла. какие это у них? И как карта показывает, интересно. Э -э, крестовая масть падает, замешана тоже. Не знаю, кто работает на ГЭС там и кто будет теракты устраивать, но падает крестовая. То есть два вольта сошлись вот так. Понял? Крестовая бубновый взаимные хлопоты, как я говорю. Понятное дело, что если будут теракты, это местные. Свои. Крестовая масть. Киевляне. Привет. Вот мы должны вот это контролировать. Это самое важное. Ракеты, понятно. Но когда начинают работать наводчики и вот эти вот товарищи, персонажи, которые живут в Киеве у нас, это уже совсем другое. Вот смотри, пиковая дама рядом с взаимными хлопотами. Россия кого-то подкупает уже у нас. Uh -huh. Договорники какие-то. И вот у нас взаимные хлопоты получаются. Вот они. Белая церковь, десятка пиковая накрывает сразу, да? Борисполь, Борисполь тоже девятка пиковая накрывает. Трепиля. Ну и Трепеля восьмерка пиковая накрывает. В семерка пиковая накрывает. Вот там где-то этот район получается, у нас. А по Белой Церкви, туда, куда обычно не гадят. Потому что шестерка десятка пиковая накрывает. В ближайшее, время Белая Церковь может быть. Я так понимаю, что либо когда обстрел будет Киева, либо перед Киевом, потому что бубновая масть падает, бубновая шестерка. Вот. Я так понял, что они белая Белой Церкви по складам по каким-то бьют или куда, потому что десятки падают. Вот все mm -hmm. разы, куда они били. Я не читала просто, я не знаю. Дальше. Дальше. Трипиля. Три карты? А, Трипиля вообще туз пиковый был. не увидела. Смотри. Но я почему-то считаю, что вот наступление будет Днепропетровская область. Донбасс точно. Днепропетровская точно. Потом выпала Запорожская. Там пиковый туз этот выпал. Станция там, где находится. Mm -hmm. И плюс выпал Бубновый туз. То есть будут разгонять. Бубновый это что? Это Запад. Uh -huh. А что Запад? Откуда? Это Беларусь. Это Же Домерская uh -huh. область. И это Волынь, Волынь, да, вот правильно, Волынь. То есть опять будут разгоняться новости, червовый туз тоже падает касательно юга, там падает пиковый туз вообще. Ну, Запорожье это тоже юг, понимаешь? Yeah. Но Запорожье там с пиковым тузом выпало. Я не помню, крестовая, по-моему, масть или Илюша, напомню, или червовый туз выпал. Uh -huh. Потому что Запорожье проигрывается и крестовой мастью, и червовой женщина подходит ко мне и говорит, «Мария, боже, только не уходите, пожалуйста, никуда». Это уже как факт, понял? Как только я начинаю уходить, мне начинают останавливать. Сразу я встречаю какого-то человека на улице, который скажет, что не надо. Вот скажи, вот как высшие силы работают да, через людей? Посмотри. Ну да, вот опять семерка и пиковая дама. Вы знаете уже, что когда семерка падает, значит, на неделе. И пиковая дама, когда кроет семерку, вы понимаете, это про обстрел крестового туза. Крестовый туза это у нас Киев, Харьков, Одесса. Ну, я думаю, что Киев. Вот. А потом бубновый падает дальше. Ну, понятно. у валет, опять-таки, мы не забываем о том, что он проигрывается у нас как канализация, как шахта и так далее. То, что под землей, я уже об этом говорила. Ну, тоже туз. Ну, конечно, туз пиковая, десятка пиковая, смотри, конечно. вот тут пиковый падает сразу. Баллистика будет в сумму в ближайшее время лететь. Лишь пиковая десятка с тузом пиковым падает вместе. Так что да, мы выяснили уже, что туз, э, балет пиковый и шестерка – это ракеты «Циркон» и ракеты x 22 которые непонятно куда вообще бьют и непонятно куда летят. Нет, что-то говорил, потому что он с восьмеркой падает. Что-то говорил. Разговор какой-то был, такой точно. Смотри, вот. Да? Да. Ну, наверное, это понятно, заводы, червовый туз падает. Ну, понятно. По сто 100%, потому что падает уже ГЭС первое, что выпало, даже не ТЭЦ, а ГЭС, поэтому я не удивлена. Я почему-то так и думала, что как будет переход в весну, сразу ГЭС падать будет. Оно так и по картам у меня тоже падало, когда я делала годовой расклад. Уже переход в ГЭС на да, весной. То есть они пытаться уже будут готить по ГЭС и по атомным станциям. Как доп идет. Падает бубновый туз. Бубновый туз это у нас запад. Где вот смотри, падает Бубновый, тусы и будет какая-то шняга разгоняться про наступление с Запада. Но я считаю, что Запад, типа, это не, не Львов и так далее, Запад это Житомир. Это туда, там, где Беларусь. Но это пустое, потому что падает такого да. лет я сразу говорю. То есть карты просто вынуждены предупредить о том, что может быть такая штука, что когда начнутся наступления, будет разгоняться про... Запад, ну, то есть про Житомирскую область, там Житомир, и так далее. Волынь, да, вот. Это белорусы. И снова, да, как это было когда-то. Наступление, Волынь, Житомир, все. Все но, как обычно. А по югу. А по югу пиковый туз, пиковая Дама, пад. Поэтому по югу они тоже планируют. Я считаю, что первоочередное все-таки это Запорожская область, потому что пековывай туз в агральной колоде может еще атомную станцию показывать. Нет, наступление Запорожской области имеется. В виду. Вторая часть Запорожской области. Нам просто карты показывают такого туз, типа как, как э, территорию, на которой стоит атомная станция. Что мы понимали, потому что юг он же ага. большой. Да, то есть есть юг Херсон, например, да, есть там то, есть то. То есть Херсон по-другому показывает. Поэтому это Запорожская область. Ну вот да. Ну, на этой неделе может быть, потому что семерка выпала, шестерка крестова в ближайшее время. Вот, восьмерки выпадают. Опять-таки, это у нас телевышка, и все, что связано с телевышкой, рядом. -то вот. Посмотри, вось... О, ну понятно, что, смотри, вот Днепр опять, крестовая масть, крестовый туз, это Днепр. Это не Шахет, Шахет девятка пиковой падает. Там падает пиковый лет. это Х-22, это ракета, которая непонятно куда летит. Первое, первая червовый пол. Червовый это у нас ну, юг, получается, или центральная Украина. Это первое. То есть, ну, опять-таки, видишь, семерка пиковая, десятка. То есть, это может быть... Там же, так понял, Одессу обстреливают каждый день, наверное. То есть, это либо юг, либо центр. Вот показываю. Червовый туз это первое. Дальше. После червового туза. Такой. Дальше крестовый. Все, все правильно. Вот. Получается, мы ждем, наверное, сегодня, туда или завтра обстрел юга или центра. Да? То есть, червовый это юг, центр. Думаю, это юг. Вот, и на днях тогда Крестовый туз проигрывается. Но опять-таки, видишь, Крестовый туз, шестерка Крестовая. Шестерка Крестовая — это ближайшее время. Вот, три раза Киев, Крестовая мазь, сразу первая карта. Карты уже научены. Ну, пока это все, смотри, пока это все будут пустые разговоры, восьмерка пиковая, это уже нагнетание в новостях. Будет нагнетаться, что наступление на Киев. Это будет весной. Mm -hmm. Плюс они весной будут обстреливать, уже начала падать цель по Киеву, водосховище, uh -huh. червовый туз. То есть у них уже с наступлением сейчас весны, с наступлением тепла придет мысль в голову обстреливать водосховище, я сразу говорю, киевское. Ну, и, соответственно, все остальные тоже водосховища, наверное. Uh -huh. Что? Uh -huh. Да, действительно, там падает червовый туз первое. Раньше падала первый бубновый туз, а мы знаем, что бубновый туз – это ТЭЦ, Сейчас первое, что я спрашиваю, падает червовый туз. Червовый это водосховище. Что-то связано там пиковый валет падал с пиковым королем. Я уже говорила, это либо разведка, либо это СБУ, потому что оно пиковый король с пиковым вальтом падает. Был орешник сегодня тоже, да. Только я не помню, что падало по орешнику. Телевышка остается по Киеву все правильно, логистика остается mm -hmm. все правильно. Просто меняется погода, приходит весна, и то да. же самое, что я смотрела годовой расклад, там тоже падало, что с приходом весны поменяются цели и будет дамба. А, и понятное, что добавляются эти АС. Чернобыль мне не снился снова, кстати. Я вспомнила, я уже забыла об этом. Сейчас снова разгонять начнут касательно того, что все останавливается, ничего не будет, потому что восьмерка пиковая из а десятка пиковая. Падает, понял? А в итоге будет обмен? Ну, смотри, сейчас странная карта показывает. Пиковая дама выпала. Я так понял, что там их уговаривают. Уговаривают. Туз-туз червовый выпал, получается, десятка. Уговаривают на масштаб. То есть я так понимаю, что они хотят какой-то большой обмен сделать, большой, и уговаривают их на масштаб, чтобы там не 100 человек образно говоря, а 300-500, например, да, сделать большой. Uh -huh, вот uh -huh. пытаются их уговаривать. Посмотрим, что... А ну сейчас, секундочку, у uh вас -huh. будет. Ну пока, видишь, пока шест... обмен будет, но пока шестерка не падает. То есть пока разговоры идут. Я так понял, договариваются они сейчас. Потому mm -hmm. что в прошлый раз, когда мы смотрели, помнишь, когда люди переживали, говорили, что обмены остановились, сразу шестерки выпали. То есть все, вот, должны вот. А тут сейчас нету шестерок. Пока разговоры, восьмерки падают. Но должны быть обмены поздно. Пиковая десятка пока падает, пока нет. И то, пиковая десятка может падать, потому что и не было перемирия. Мы же готовились, может, просто, понял, mm -hmm. и все. Ну, бля, какое перемирие?